Ах, как хочется радовать близких и забыть о проблемах навек. За неделю освоить английский, полюбить физкультуру и бег. Не стоять в этих вечных пробках, где не ловит как надо связь. Не сидеть в бетонных коробках, а месить сапогами грязь. Поехали на дачу, там баня и лес. И как там все иначе, не так, как здесь. Поехали на дачу, дышать и жить. И время там иначе совсем не жить. Снова едем мы с Артемом. Едет внук нам помогать. Нынче снега уже нету. Будем ветки мы таскать. Все деревья мы спилили, те, которые смогли. Траву жгли, ее косили, ветки в кучу сволокли. В общем, как могли, старались, уставая, наслаждались. Я мила, скребла избу, уповая на судьбу. В этой жизни мне досталось чистить не мое добро. Терла я углы и стены, взяв все средства гигиены. Нынче ветки дед не жег. Солнце жарко, полный шок. А тем временем чаек захотел мой муженек. И пошло все, закрутилось. Я в готовку погрузилась. Быстро режу все продукты. Привезли лепешки, фрукты. Дым стоит на всю округу. Рады нынче мы друг другу. Любим вместе собираться, с наслаждением общаться. Жарится опять шашлык. Мясо, куры, гриль впритык. Перчик жарим, баклажан. Следующий будет баран. Есть еще у нас колбаски. Вкусные, словно из сказки. Наслаждаемся, сидим и о внуке говорим. Внук готов сдавать экзамен. Он гранит у нас, как камень. Если слово дал, сказал, обязательно сдержал. Он сегодня отдыхает, деду бабе помогает. Пилит, чистит и таскает, сам порядок соблюдает. Тут Артем поймал лягушку, принес бабе он в избушку. Жарить мы ее не стали, Эльзой мы ее назвали. Здесь и мышки, и лягушки, но насекомые, зверюшки, ящерицы везде ползут. Здесь у каждого маршрут. Столько лет никто здесь не был, все травою поросло. Не косили, не копали и не трогали зверье. Домик им был предоставлен, кто хотел здесь, в волю жил. Норки, гнезда, улей даже за все время дом нажил. А теперь все мы здесь будем, будем часто приезжать. Попросили мышь, лягушку домик тихо покидать. Все закончили, убрали, собираемся мы в путь. Мы сегодня чуть устали, нужно дома отдохнуть. Едем, слушаем музон, дед не слышит, в ушах звон. Это жизни всей моменты, так звучат аплодисменты. Ну зачем же этот день кончается? Пусть он тянулся целый год. Скатертью, скатертью дальний путь стелется и упирается прямо в небосклон. Каждому, каждому лучше верится. Катится, катится голубой вагон. Каждому, каждому лучше верится. Катится, катится голубой вагон.